на и служит в 25-й бригаде. Он контрактный, служит уже 7 лет. Конечно, когда шли на контракт, не думали, что такое может в нашем отечестве случиться. И они все, как, как военные, как те, которые давали присягу по защите нашей территориальной силы, по защите нашего народа, естественно, все защищают нашу Украину. Но при этом я вам хочу сказать, мы э, мамы, э, вообще-то у нас союз модели, и мы э, защита, громадская организация. Мы создались на базе 25-й бригады десантной, сейчас мы уже занимаемся не только 25-й бригадой, 80-й, 72-й. Вот сегодня, вот видите, уже э, у нас есть батальоны, которые звонят нам, потому что уже э, сарафанное радио передали в зону АТО телефоны нашего союза, мы занимаемся и ранеными, и теми, которые документы потеряли. На сегодняшний день волонтеры у нас работают, заправляем, обеспечиваем военных наших. Что я должна сказать? Какой вывод? Вот сегодня вы видите, какая акция здесь прошла. Конечно, народ будоражит то, и я считаю, что виноваты сами, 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 сами кто руководит в э, э, операции АТО, виноваты э, представителя Министерства обороны. И, наверное, все-таки виноват наш верховный главный команд. В чем? -то? Почему? Потому что вот в частности мы, мамы 25-й бригады, 2 числа, 2 августа, приехали под секретариат президента, официально повели акцию, поздравили наших э, десантников. Э, в, Поприветствовали нашего президента. По... У нас очень много информации по нарушению прав военнослужащих и всех участников АТО. Мы попросили президента встретиться с активом нашего громадской э, организации нашей Союза Матери. Сегодня уже какое число? Нам отписали отписку, отписку и я думаю, доповели они президенту или, или... Не доложили они президенту, но я думаю, он видел в эфире, что мы там были. На сегодняшний день... Переформоваты, вообще перевооружить их надо. Переформоваты, это такое слово, знаете, поставить может кого-то по, по другим местам. Нет, их надо перевооружить, их надо вывести, перевооружить, дать ребятам морально отдохнуть. Почему? Не, мы не говорим, что всех сразу. Можно поэтапно это делать. Почему? Потому что на сегодняшний день десантники – это штурмовая бригада. Она идет первая в бою. Она берет весь огонь на себя. Ребята морально, психологически устали, потому что в 25-й бригаде погибло на сегодняшний день больше 107 человек. Больше 500 раненых. Понимаете? Ребята морально устали. Плюс, вы же знаете, какая психологическая обстановка. Те, кто разрушали армию, я еще раз, вот, я еще раз вот, э, э, повторяюсь, те, кто разрушали 23 года армию, сегодня командуют парадом в Ато. Но нельзя. Надо их люстрацию провести, надо кое-кого поменять нам. Понимаете, это надо сделать с наших частей, куда призывают мобилизованных, куда наши дети относятся, я имею в виду не только 25-ю бригаду что надо сделать нашему главному командующему. И будет результат. И будет результат. Сегодня спасибо всем волонтерам. Спасибо всему украинскому народу. Если бы не мы сами, народ, я не знаю, что будет потому что на сегодняшний день мы одеваем, мы обуваем, мы кормим, мы скоро уже перевооружать будем армию, мы уже просим, я вам сейчас приведу пример. После 2 э, августа... Давайте, пожалуйста, треба что-то Я, конечно, понимаю, что им треба отпочить и переформатироваться. Но сейчас им что-то может быть нужно, чем просто треба морально выйти из Конечно, помнить, им надо, иди. да, им надо каждому э, дать отпуск не менее 10 дней. Но самое главное, их надо перевооружить, у нас нечем воевать. По вот 25-й бригаде из 43 БМД только 3 на ходу. 4 августа, я специально говорю это в эфир, 4 августа к нам обратился директор, или представитель механического, механического завода Днепропетровского, который сказал мне, как в голове громадской организации, Надея, мы можем бесплатно ремонтировать БМД, укреплять, что надо хлопцам сделать. Я ему даю телефон Э, э, командира части и говорю, ну я же э, военной техники не понимаю по, ну поспокойтесь, вот. сегодня какое число? 20? 8. 8. Восьмое никто не захотел на этот счет разговаривать, они умеют сами ремонтировать они все делают сами, поэтому у нас нет техники они не приняли не приняли помощь людей, которые готовы ремонтировать боевую технику бесплатно. Что еще сказать? А я считаю, сейчас вот начальник штаба должен связаться со мной, взять фамилию того, кто отказал, и просто уволить его с армии. Вот я так считаю. И следующий точно будет цепляться, чтобы ремонтировать, чтобы наши дети были живы и здоровы. Но при этом, когда ребята отказываются идти в бой, отказывается без, оружия без, без оружия, оружия, без техники. Это ж десантники. Они же с автоматами не будут бежать. Это десантники. Они должны идти на технике на, на наши. Вот. Они отказываются. При этом забирают майора, забирают... У меня вот примеры. вот это рабочий блокнот с телефонных режимов. Забирают э, майора, забирают офицеров, э, офицера, капитана. Сразу являются ВСП, сразу приезжает прокуратура. Я не знаю, будете вы это показывать или нет, а но я не вам скажу. Да. Вот, сейчас я вам назову фамилии, на кого заведено уголовное дело. Потому сказали, что они без зброи не пойдут. В вот, старший лейтенант Масла, майор Чумак, это рабочий блокнот, смотрите. Капитан Гарабский. Да. Э -э вот, вот, четвертая рота, пятая рота, шестая рота специально ходят это, списки, переписывают ВСП, прокуратура. Знаете, бей своих, чтобы чужие боялись, называется. Запугивает морально. Это я с телефонного режима, ребята, позвонили. Э, не стали, э, потому что они стали преступ, преступный приказ, нет, чтобы это, сохранить это, бойцов. <свят> вот эти люди сохранили жизнь нашим детям. Их за это увезли, и трое суток продержали. Потом сказали, ребята начали, я в эфире выступила. Да, сказали, отпустили в часть. Сказали, мы их в часть отпустили, бойцам на, на дам, на Мы их в часть отпустили. Вот. А сами завели на них уголовное дело. Вот это, перезвоним. наше вот это я я, я, я вам верю, я поверю. вам я абсолютно так это в эфире надо показывать, чтобы они знали, что мы здесь знаем все. И мы за ними наблюдаем. А для этого надо иллюстрацию. Вот они сейчас опять заговорили мозги. Вот они сейчас заговорили мозги. А что вы не сказали? Кадруйся, потому что я Ну я, наверное, уже разов пять с ними встречаюсь, только меняются там состав чуть-чуть встречающихся. Они говорят, подкрепление идет, техника идет, все идет, какими дорогами только оно идет. Не знаю. Вот. Они опять заговаривают мозги. Но при этом у нас 200-е, 300-е. Ребята, которые в АТО, они, оказывается, а участники АТО. У меня есть доказательства, бумага есть. Если вы захотите встретиться, я вам телефончик а, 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 оставлю. Я, ну, значит, я, вот, ваш телефон, вот. я вам покажу документы, смешные, Президент, верховно-главный командующий в госпитале награждает э, медалью за здраво бойца бойца я понял. а с министерства обороны ему приходит бумажка что он не участник готов. за что, что его наградили а вам числа там не те поставили. Ну, Дякую вам Ру